Сёма, а что ты делаешь? Как тебе, если я скажу, жил злой колдун с 4 глазами? Не бывает у человека 4 глаза. Зачем ты будешь обманывать? Здравствуйте, зверята! Здравствуйте, дорогие ребята! А Сёма обманывает. Обманывают? Я не обманываю. А вот и обманываешь. Так, Кроша, давайте по порядку. Это что за обвинения такие? Сёма говорит, а что, если я скажу, что жил колдун с 4 глазами? Так же не бывает. Так, Семочка, дай-ка я посмотрю, что же ты здесь пишешь. Ну мне-то теперь все понятно. Кроша, Сёма совсем не обманщик. Он просто сочиняет сказку. Вот именно. А Кроша, не дослушав, назвал меня обманщиком. Кроша, тебе нужно попросить прощения у Сёмы. Ведь он совсем не обманщик, а сказочник. А у сказочников развито воображение. И давайте с ребятами посмотрим мультфильм. Ведь и ребятам нужно разобраться, кто же такие сказочники. Давайте. Раньше поросенок думал, что у всех есть сердце, и учил этому лягушонка. «Приложи ушко к стволу», — говорил он. «Что ты слышишь?» «Тук-тук-тук», — отвечал лягушонок. «Правильно, это у дерева стучит сердце». Узнал об этом ослик, рассердился и пробурчал: «Это не сердце стучит у дерева, а дятел ищет жучков. Обманывать нехорошо». Но тут возразил лягушонок: «Поросенок не обманщик, а сказочник. Только сказочники могут видеть и слышать то, что никто никогда не сможет увидеть и услышать». Прости меня, Сёма. Я просто не знал, что ты сказочник. Не дослушал тебя и обидел. Прости. Ничего страшного. А хочешь, мы вместе сочиним сказку? А у меня получится. Конечно, получится. Только давайте попрощаемся с ребятами. До свидания. Увидимся, друзья. Ребята, и вы обязательно развивайте свою фантазию. Сочиняйте сказки. Ведь это так интересно и полезно для мозга. Вот увидите, вам обязательно это понравится. До новых встреч, друзья!